Что сказал президент. Я хотел бы узнать, есть ли у нас сейчас на включении Сергей Лещенко, представитель блока Петра Порошенко. Ага. Да, Сергей, здравствуйте. Скажите, заседание, заседание фракции еще продолжается? Заседание фракции объявлено перерыв до завтрашнего утра до 9 часов. Ожидалось присутствие президента, но на продолжаются консультации последней новости Владимир Гресман отказался от должности премьер-министра, если не будут выполнены его условия, которые предполагают, что вице-премьером будет назначен близкий к нему человек по фамилии Кистен, плюс несколько позиций в правительстве. Так, хорошо. А приняты ли новые члены во фракцию? Новые члены приняты. Три депутата. Это Рудык, Бублик и Немировский. Я не, голосовал за исключение, считаю, что это непозволительно добивать тушку, тушками коалиции, но, к сожалению, это произошло. Но я думаю, что, -таки, что наличие депутатов в э, на фракции сейчас это второстепенная проблема, а первостепенная это то, что Гройсман отказался от поставить премьера. Угу. Премьер-министра. А, премьер-министра? Да. От поста премьер-министра. Премьер я перепутал, да. А, так, но ну мы подразумеваем, что для того, чтобы завтра была коалиция, иначе ни, ни одного премьер-министра вносить в Верховную Раду не получится, то нужен еще один человек, правильно? Это будет человек, который войдет в Народный фронт или все-таки в округа Порошенко? не принципиальный. Я вам говорю еще раз, что необходимых депутатов дотянут до 26, чтобы чисто формально большинство было. Сегодня дискуссия и весь фокус конфликта переместился уже внутрь формирования нового правительства. Гройсман отказался от поста премьер-министра, если не будут выполнены его требования. Будут ли его требования выполнены? Я об Они этом касаются кадровых по позиций. Первая позиция – это чтобы был назначен близкий к нему человек по фамилии вице-премьером. Второе – чтобы министром то ли социальной политики, то ли охрана здоровья стал другой близкий к нему человек по Также Гресман настаивает, чтобы не было вице-премьера короче, в правительстве, которого схватили на пост первого вице-премьера, который бы выполнял функцию смотрящего от администрации президента. Ну и кроме того, Гресман настаивает, чтобы в правительстве был не Федор на посту министра, ну или министра охраны, э, министра социальной политики. Но вот эти вот требования, которые есть у него, насколько вообще реально, чтобы э, все они были выполнены или хотя бы какие-то? Я думаю, грустно чувствует сейчас, что ситуация выходит в более глубокий слизь, и он играет на повышение своих ставок. Зачем он эти лица? Для того, чтобы контролировать ситуацию в правительстве. Он боится, чтобы ему, не, скажем так, навязали министров, и он не, он не имел возможности проводить решения через правительство, не имея большинства. Кроме того, он боится, чтобы ему не назначили смотрящего на пост первого вице-премьера, когда в отсутствии Гройсмана будут приниматься решения, которые не будет согласовывать. Таким образом, он э, ставит ситуацию на растяжку. Или принимается его формат правительства, что предполагает возможность, невозможность принятия какого-либо решения без его доброй воли, или же он отказывается работать премьером в таком правительстве, понимая, что ситуация дошла слишком далеко, и очередная смена премьер-министра приведет к уже каким-то необратимым последствиям и досрочным выборам. А, ваш прогноз, чего нам ожидать? Это будет решено сегодня ночью. Я думаю, Грессман он не отступится и получит те должности, которых он настаивает, потому что если он откажется, то это будет уже знаете, очередной виток кризиса, выходом из которого я вижу только досрочные выборы. На ваш взгляд, какова в этом роль президента? То есть это с ним согласовано или Гройсман сейчас действует как отдельная единица? Я думаю, Гройсман действует э, вопреки воле Порошенко, повышая свои ставки для того, чтобы быть самому хозяином в правительстве, а не исполнять э, роль статиста. Хорошо, спасибо, Сергей. Может быть, к вам есть вопросы среди наших гостей? Я лишне почула, кого Гройсман пропонує на е, міністра соціальної політики. На міністра соціальної політики Гроссман пропонує Мефодова, але потім запропонували ще кандидатуру Реви, е, людини з Вінниці. Тобто є, скажімо, така пара Рева і Мефодо, хтось з них заклати Гроссмана, має посістки Міністерства охорони здоров'я, а хтось міністерства соціальної політики. Він не полягає на присутності обох цих прізвищ в уряді, незалежно від того, яку посаду вони обіймуть у Сергія Євтушка. Є к вам, Сергій. Ви обговорили питання призначення кадру генпрокурора на фракції? Так, Юрій Луценко оголосив, що президент йому запропонував обговорити можливість свого призначення, на що Луценко сказав, що для цього необхідно змінювати закон і знімати кваліфікаційні вимоги. Після цього Луценко сказав, що він отримав від Порошенка добро готувати такий законопроект. На цьому все. Пропонувалось Сергієм Каплюним внести Луценка на посаду генпрокурора, але Луценко сказав, що він просить це питання не ставити, оскільки це має бути рішення самого Порошенка. І так, ну і такій Луценко згадав так само про мою готовність балотуватися на цю посаду і сказав, що це рішення в руках. Самого по... по... Сергій, ще Мартинка. А, а по міністра економіки і фінансів мова йшла якась? На міністерство економіки пропонується кандидатура Юрій Ковалів, чинного заступника на міністерство фінансів Олександра Данилюка, з того, що я чув. Кого? Олександра Данилюка, нинішнього заступника голови адміністрації президента. А не капітан, угу. це ті прізвища, які обговорюються, скажімо, в драфті уряду, який знову ж таки перебуває в зарядковому стані. Тобто, чи цей склад буде заживе до ранку? Я не можу цього гарантувати. Тетяна Сергію, привіт, Тетяна Острікова самопоміч. Е, Добрий привіт. Два питання. Е, голова державної фіскальної служби чи обговорювалася кандидатура? І друга більше... Ні, не чув. І друге більш глобальне питання, чи а, не виникає в тебе такої а, такого відчуття, що насправді це все мишине везня, погоджений сценарій а, між Банковою і Володимиром Борисовичем з метою, скажімо так, якось народний фронт Арсенія Петровича стимульнути більш швидко домовлятися. я насколько я разумею, так это не стоит. За народным фронтом закреплена квота, я не обговорюсь, и их высыванцы, выряд будут вызначены Населений народний фронтом питання вже йде за внутрішні видову боротьбу, тобто боротьбу всередині самої фракції БПП за впливи, за самостійність гройського виховання рішень і за бажання президента мати всередині уряду своїх людей, які б стримували гросько від самостійності. Тобто ну, цікавий доволі поворот. Я не знаю із яким результатом вийдемо на ранок. Віктор Галасюк. Сергій, вітаю. Скажи, будь ласка, а яка частина фракції, як ти оцінюєш, розцінює такий склад уряду і такий підхід до формування, як такий, що принесе користь державі? Ну, риторика всіх дуже, знаєте, однозначно, але дії, дії треба аналізувати кожна людина за, за тим, що відробить і які ціни він собі ставить. Тому риторику аналізувати не має сенсу.